себя. Для того человека, который действительно хочет участвовать И который будет это делать, несмотря на то, какие у него дела помимо этого могут быть. Ну, в принципе, это все, что я хотел сказать. Спасибо. Слово надается представнику пропозиции. Добрий день. Я б хотіла зробити висновки в переваг дистанційного навчання. Дистанційна форма навчання спеціалісти з проблем освіти називають освітньою системою без го століття. Дистанційна освіта є новою формою організації освітнього простору, у які даваються обмеження пов'язані для людини з. Місцем учасниця одержання освіти, відомістю єдиним національним освітнім традиціям та державним освітнім стандартам, шляхом використання сучасних засобів комунікації і комп'ютерних технологій. Особливо рисом дистанційної освіти є самостійність і особиста відповідальність людини за вибір програми терміни і якість її проходження. Дистанційне навчання, яке означає нову органі організацію освітнього процесу, що грунтується виконання кращих традиційних методів навчання, так і нових інформаційних та телекомунікаційних технологій, призначено для широких верств населення, незалежно від матеріального забезпечення, місця проживання та стану здоров'я. Відмінною рисою дистанційної освіти від інших форм є надання студентам. Можливості самим одержувати необхідні знання, користуючись розвинутими інформаційними технологіями та інформаційними ресурсами а, разом із традиційними підручниками та методичними посібниками. Це створює унікальні розподібні середовища, навчання, доступно широкій аудиторії. А, студенти мають різні початкові підготовки, а, швидкість прийняття інформації і різні бажані форми сприйняття. Використання в навчанні комп'ютерних телекомунікаційних засобів розширює можливості і виріблення матеріалу інформаційного фонду, з яким може користуватися студенти в освітньому процесі. Це робить більш гнучким і оперативним реагуванням викладача на характер помилок і труднощів. Це здійснюється за допомогою постійного підтримуваного обома сторонами зворотнього зв'язку. Величезна перевага такого виду навчання, в тому що у кожного студента є можливість постійно бути на зв'язку з викладачем. Для цього використовуються і онлайн-конференції, і чати, і програми обміну миттєвими повідомленнями, електронна пошта та телефонні переговори. Будь-яка проблема швидко вирішується за допомогою сучасних засобів зв'язку. Как студенту определить тот объем знаний, который ему необходимо изучить, в отличие от той программы, которая дается при обучении? При обучении, ну, доступу в университет, ему заклад надсилає материалы в электронном виде, методичні, и студент с легкостью может прочитать и выделить еще более А, так. Зіставляючи дані статей, можна зробити висновок, що дистанційна освіта це нова специфічна форма навчання, дещо відміна від здобичних форм денного та заочного навчання. А, отже, серед переваг дистанційного навчання можна виділити таке: навчання проходить у відповідності до свого темпу особистісних особливостей та освітніх потреб. Рецидент не обмежує себе у виборі навчального закладу та освітніх можливостей, попри своє місце перебування. Самостійно платнуються час та розклад занять, а також перелік предметів, що вивчаються. Можна навчатися у найбільш приємній та сприяючий продуктивності атмосфері. Можливість отримати якісну вищу освіту і для тих, хто не може навчатися у вищих навчальних закладах а, за традиційними формами через відсутність фізичних можливостей або професійну діяльність. Можливість отримати ще одну вищу освіту, та можливість продовжувати навчання, перебуваючи за кордоном. А, також зняті проблеми пошуку і придбання навчальних матеріалів і посібників. Студент отримує доступ до компоненту. До комплекту прохідних навчальних матеріалів відразу при заграхуванні. Тож сьогодні дистанційна форма навчання демонструє свої переваги над іншими формами навчання завдяки своїй значно вищій інформативності, доступності та економічній ефективності. На все. Дякую за пропозиції. Слава Друзья, Дистанционное обучение это безусловно хорошо, но я считаю, что на данный момент Украина не готова вводить подобную программу. Все потому, что в среднем зарплата украинца не позволяет ему отправлять учиться своего ребенка туда, куда хочет он. Таким образом ребенок идет учиться дальше по течению, а это даже приблизительно не всегда совпадает с его представлением о будущем. В итоге получается, что сам студент уже не так заинтересован в своем обучении, и ему бывает тяжело доучиться даже при общении напрямую с преподавателем. Отсутствие мотивации учащихся, незаинтересованность в собственном образовании ⁇ это привычный опыт для любых вузов при очном образовании. И с этим легко справляются путем информационной нагрузки, придавая каждый раз материал новый. При дистанционном же обучении студент предоставлен сам себе, а значит, острая потребность что-то делать сразу отпадает. Все, что ему нужно, выйти в указанное время на вебинар или же почитать на определенном специальном сайте лекционный материал. А так как времени, временных рамок по сути нет у него и ему и спешить некуда, он благополучно может скатываться в учебе даже не замечая этого. К тому же нужно учитывать, что дистанционное обучение на порядок сложнее, чем очное, ведь не все студенты могут воспринять информацию самостоятельно, в особенности если дело касается сложных наук. Также нельзя забывать о специальных о спецдисциплинах, концепцию подачи которых придется менять и упрощать, расширяя ее, что тоже не всегда полезно для студентов. И теперь время у меня осталось на вопросы. Может кто-то задать? Да, вы сказали э, о мотивирующем факторе э, образования. Может быть это недостатки как раз точного образования, потому что мотивация происходит из-под палки, как вы считаете? В каком Ну в том смысле, что преподаватель информационной нагрузкой, как вы утверждаете, заставляет все-таки учиться. Я правильно вас Правильно, скажу? Ну, может быть, это проблема мотивации именно очного образования и разность мотивации дистанционного и очного образования. Почему? Ведь если преподаватель заставляет учиться, он получит в конечном итоге образование. А если он сам как бы, дома предоставлен сам себе, у него нет мотивации. Нет. У него в любом случае не будет мотивации, потому что... он. Да. Как раз предыдущий оратор вашего лагеря, вот он и сказал, что наоборот... Мотивационно, ну, мотивация – это как раз сторона дистанционного образования. Вы противоречите друг другу просто. Там учатся про, только потому те люди, дистанционное дистанционное Если дистанционное обучение… Э, хорошо. Э, но тут же имеется в виду, э, в моем докладе имеется в виду, что дистанционное обучение плохо, если ты учишься не там, где хочешь. Не всегда получается поступить туда, куда желаешь. Потому что у твоих родителей, допустим, нет определенного бюджета. Каким образом, ну вот в таком плане? Можно информацию? Информация, информация, да, реплика. Я по поводу как бы, вашего вопроса... Думаю, так, мотивация. задают вопросы, нет, человек so, выступает, вопрос. нет, а не вы. Нет, можно, информация, да. Информация, да. можно? Вот, Я по поводу мотивации образования думаю, это проблема не только дистанционного образования или стационарного образования. Это проблема образования в принципе. И вот вспоминала я у Гегеля, а то Гегель говорит, студенты, да я не понимаю, о чем вы говорите. Говорит, Для того, чтобы понять, о чем я говорю, преподавая, преподавая философию, нужно знать физику, химию, математику и так далее. Вот на определенном этапе дети действительно могут не осознавать, зачем ему нужны эти знания. Вот и поэтому образование дает возможность вы... осознать. Можно реплику. А может быть система образования у нас устроена так, что эта мотивация вызывает отторжение? Спасибо было в ней закончилась. У электоратов есть какая-то информация, там сбоку оппозиции, пропозиции выступить? Репліка, яка можливо підійдіть до трибуни, стати на ту сторону, яку ви підтримуєте. От трибуни стане на ту сторону, яку ви подібну. А куди ви становитесь? Я Це свою посередню. Хочу сказати репліку, яка можливо об'єднає і пропозицію, і опозицію. Тому я вважаю, що дистанційна освіта має право на життя в майбутньому. Але для практичної реалізації або практичної складової цієї освіти використовувати очне складання сертифікаційних іспитів, тобто іспити повинні студенти складати очно. Тут питання мотивації, питання на часі, мотивації, саме тої мотивації, про яку ми кажемо. Системна мотивація, яка використовується з давніх давен, тобто нав'язування знань, тих, які можливо, так як це викладач, це дуже проблемне питання. І дистанційна освіта викладачем народжуються не всі. Точно так же, як і винятковими учнями, теж не всі народжуються. І тому тут. Дистанційна освіта дає можливість само, самій людині, не будучи пригніченою системою нав'язування знань, вибрати той напрям, тобто за своїми здібностями і побажаннями. З точки зору мотиваційної я вважаю, що дистанційна, е е дистанційна освіта це перелом якоїсь системи нав'язування.

стационарная данная это чтобы понимали нет разницы это раз второе я как работодатель вам хочу сказать мне абсолютно все равно какой какую куди мне главное достаточно иметь представление все только девушки больше всего это понимают формируют свое мнение с первого взгляда как говорится то есть если человек с вами начинает разговаривать вы сразу же с первых предложений должен уже понимать о чем можно с этим человеком говорить. Поэтому я вам хочу сказать, что образование это прежде всего это определенная культура. Неважно в чем. Как правило, если люди учатся одному, не всегда они работают, посвящают себя, зарабатывают хлеб, как правило, другу. То есть я вам хочу сказать, образование дистанционное, это, как на мой взгляд, это способ донести столько лишь знаний. И все, поэтому чтобы не было никаких предупреждений насчет того, э, э, порвали. все. Спасибо. На этом мы дебаты заканчиваются. Я прошу вас проголосовать. Пошли, вас. 哎，我吃豆了

Я Огромное спасибо всем, кто принимал активное участие в таком мероприятии. Я всему выскажу такого рода всегда есть положительная сторона. Не только участники, но и мы с вами, сидя в зале, получили, во-первых, огромный заряд хорошего настроения, получили определенный опыт ведения переговоров, обсуждения, пусть даже сложных или простых проблем. Я еще раз повторю, что победило не дистанционное образование или не дистанционное образование, стационарное победили участники, которые смогли с точки зрения электората, аудитории, более грамотно, более аргументированно доказывать свои точки зрения. А вопрос мог быть любой. Знаете, вот можно было взять, допустим, там нравится вам погода сегодня, допустим, или не нравится. И дебаты на эту тему, я думаю, проходили бы точно так же интересно и точно так же результативно. Поступило со стороны студентов, со стороны участников и из зала, поступило предложение продолжить такого рода мероприятия. И создать на базе нашего учебного заведения, на нашего колледжа, может быть, клуб дебатов. Мы еще подумаем, как он красиво точно будет называться. Но идею, я думаю, вы поддержите все. Пригласим к участию в такого рода мероприятиях, не только студентов нашего учебного заведения, но и школьников, и старшее поколение, и политических деятелей и всех желающих, и преподавателей, и родителей, всем, кому интересно такого рода мероприятие. И, может быть, на базе вот такого рода дебатов, на базе вот такой вот атмосферы со временем родится какой-то городской, хороший, активный такой, общающийся, действующий клуб, который бы приносил бы пользу и жил бы позже, и, и, и распространялся, и общались бы не только в рамках Светловодска, но и в рамках других областей. Большое спасибо всем участникам. Участников я приглашаю к себе в кабинет. У нас еще есть... Тема для обсуждения. Гости тоже самое. Если хотите тоже самое, присоединяйтесь, если есть что сказать. А всему ректорату огромное спасибо.